Сложилось, Тихо! чтобы все было прекрасно и хорошо. Те, кто... Хочу пожелать всем, чтобы все были добры, не было зла к другим командам. Всем добра и здоровья организаторам, офицерам и участникам. Я желаю всем счастья, успехов, чтобы у вас все было хорошо и все ваши мечты исполнялись. Это самая незабываемая смена Дюб. Хоть и не юбилейная, но следующая будет точно лучше. Я постараюсь приехать сюда волонтером, чтобы снова встретить все эти веселые лица и это стремление к победе от каждого. Пускай оно будет всегда у вас. Тушить умеете, а гореть Снимайте на видео. Да, вижу. Ну что, хоть загорится-то что-нибудь. Только вы совершенно другими, мощными, такими нацеленными. Вот, что я вам хочу пожелать? Дать как бы... Будьте всегда такими веселыми и задорными.